Пукуси. Я решил записать по-быстрому туториал, без монтажа, без ничего, заодно попробовать этот формат. Drum'n'Bass бас, довольно типичный бас, но тем не менее, вдруг кому-то станет интересно. Detune. На серуме старом добром. По вкладочке Global убираем ширину, чтобы он не был в стерео. Далее накидываем Distortion. На максимум, прям как есть Tube. Далее шагаем в фильтр. Включаем Bandpass фильтр 24 дБ на октаву. Резонанс, ну, на мой вкус, примерно в районе 11 часов или 44%. И имеем вот такую штуку. Помним, да, что фильтр стоит перед дисторшеном. Довольно рабочий способ. Далее можно для красоты накинуть самопальный ночь-фильтр. Не сильно широкий. Ему поддать LFO. Наверху я пропахивать не буду, потому что мне стилистически так не нравится. Я люблю, когда он в лоу-миди копошится. Помедленнее его. И помогаем нашему басу руками. Почти все. Саб-осциллятор и директ-аут, чтобы он не попадал на дисторшн. Ну и теперь заигрываем как можем. Включаем моно для того, чтобы у нас не игрались интервалы и, не дай бог, аккорды этим басом. Небольшой легато, небольшой глайд, чтобы переходики между клавиш были аутентичней. Ну и все, с битом слушаем. Все, спасибо, пока.